Итак, я вернулась. Извини, что так долго. Ничего. Если честно, я и не знал, что ты уходила. Еще бы. Я отвезла папу к Микки, а пса в отель для собак. Милый, где багаж? Дикон и Келли с минуты на минуту за нами заедут. Все в порядке, я спускаюсь вместе с ним. Боже, Было бы лучше сходить 2 раза. я уже все взял. С дороги. Вот, неплохо. Да, вот только при чем тут корзина для стирки? Ты поставила багаж рядом с ней, вот я ее и прихватил. И где они? Я хочу добраться до ужина. Чем и хороши поездки на машине, так это возможностью свернуть в другое место. Даже и не начинай. Посмотри еще раз. Отель и казино Трампа. Номер люкс. Я тебя не слушаю. $39 в сутки. В каждом номере джакузи.